В этой сказке нет порядка. Что ни слово, то загадка. Вот что сказка говорит. Жили-были кот и кит. Кот огромный, просто страшный. Кит был маленький, домашний. Кит любил залезть повыше. Ночью песни пел на крыше. Позовешь его? Кис-кис. Он охотно спрыгнет вниз. Кит мяукал. Кот пыхтел. Кит купаться не хотел, как огня воды боялся. Кот всегда над ним смеялся. Кит царапался, кусался. Если был не равен спор, от врагов своих спасался, залезая на забор. Время так проводит кит. Ночью бродит, днем храпит. Ловит кит мышей на суше. Кот на море бьет баклуши. Так бы все и продолжалось, без конца, само собой. Но развязка приближалась. В море вышел китобой. Зорко смотрит капитан, видит, в море бьет фонтан. Он команду подает. Кит по курсу, полный ход. Гарпунер подходит к пушке. Пушки — это не игрушки. Я скажу на чистоту, не завидую киту. «Мама!» — крикнул китобой, отскочив от пушки. «Что же это? Хвост трубой, ушки на макушке?» «Успокойся! Что с тобой?» «Я!» — кричит, «не котобой!» «Стоп, машина! Брысь, урод! Эй, полундра! В море кот!»
Всем на нас идет чудо-юдо рыба-кот. Тут какая-то загадка. В этой сказке нет порядка. Кот обязан жить на суше. Сос, спасите наши души. Ответ на китобазу вертолет садится сразу. В нем ответственные лица прилетели из столицы. Доктора, профессора, медицинская сестра. Академик по китам, академик по котам. С ними 70 студентов, 35 корреспондентов, два редактора с корректором. Кинохроника с прожектором, юные натуралисты и другие специалисты. Все на палубу спустились, еле-еле разместились. Обсуждали целый год. Кто тут кит и где тут кот? Разбирались, не спешили. В этой сказке нет порядка, в ней ошибка, опечатка. Кто-то против всяких правил в сказке буквы переставил. Переправим кит на кот, кот на кит, наоборот. Навели порядок. В сказке больше нет загадок. Все как надо, все прилично. Сказка стала на отлично. Всем понятно и ясно. Жаль, что кончилась она.